стоит ли оно того. Что-то я сомневаюсь, что это хорошая идея. Попробовать стоит, а что нет. А скользко ли тут? Непонятно. Боюсь, что кувыркнусь на бок. И тогда это будет как-то не совсем здорово. Эх. А тут, наверное, глубоко. Да? Ну, такое. Кстати, можно проехать лучше полуже. О, проблема-то. А то сейчас по этому скосу поехал бы и на правый бок бы лег 100%. В прошлый раз, когда я вот здесь ездил, здесь было все затоплено полностью. Вот прям совсем. Сейчас вроде нормально.
красиво тут.